Друзья, всем привет! С вами Алексей Шредер, клуб Ломов Джим. Кстати, кто хочет прийти в этот клуб, 20% скидки на абонемент, первое бесплатное занятие по промокоду внизу в описании к ролику. Так, друзья, 10 числа у меня заруба на SN Pro от X-Gain с Александром Мясником по становой тяге, мастером спорта международного класса. А 9, кстати, заруба со Скурихиным, тоже на SN Pro, тоже X-Gain. 9 чисто воркаутерская заруба, а 10 чисто пауэрлифтерская. Так вот, с Александром Мясником у нас будет следующая штука. 200 килограмм становая тяга, один гриф, одна штанга, и мы таскаем друг за другом по одному повторению по какому-то регламенту времени. Я даже не знаю, какой будет регламент. Кто первый сдастся, тот и проиграл. Сегодня 1 ноября, сегодня у меня не день становой. Как бы в прошлый раз была фронталка и был рекорд на фронталке, и поэтому ноги болят, но ничего не поделаешь. Последнюю тренировку становой нужно делать именно сегодня. Ну и я повесил 220 и буду делать методом повтор-пауза, повтор-пауза. Это тот самый метод, которым я буду тренировать теперь становую тягу постоянно. И этот метод, кстати, похож на тот, который у нас будет на зарубе с Александром Мясником. Так, смысл в том, что я отдыхаю между повторами где-то секунд по 10. Ну, естественно, каждый раз опускаю штангу. Этот метод, на мой взгляд, идеально подходит для тренировки становой тяги на максимальные значения. Так что перенимайте. Итак, 220 килограмм с отдыхами. Показываю, как это выглядит. Так, один повтор, берем паузу. Я считаю, что такой метод именно на взрыв, а на повторные становые помогает улучшить. Хотя, скорее всего, я буду тренировать сумо. Далее, в соревнованиях. Ну, еще 5 раз. Почему буду тренировать сумо? Потому что там потенциал веса больше, а на соревнованиях это пригодится. А с Мясником у нас будет классика. Пять, и еще для кайфа сделаю 6. Реально тяжело сегодня, но в принципе в этом есть особый кайф. Так, все, хватит. Теперь восстанавливаемся, чтобы прийти в форму. И к соревнованиям 10-го, я думаю, все будет отлично и легко. Всем пока.